bring it all the way up. All the way up. I'm all the way up. Друзья мои хорошие, всем привет! Выехал в магазин в воскресенье, потому что, во-первых, и дома шаром покати. И по материалам у меня кое-что кончилось. Надо сейчас заехать в маленький магазинчик, затариться. Вы когда-нибудь видели, как идет с неба пенопласт? Мелкий. Ну, вот сегодня у нас первый снег как таковой полноценный, наверное. Хотя Калининград это еще ничего не значит. Доброго дня всем. Хорошего настроения. Привет, мои хорошие. Материал опять затарился немножко. То, чего мне вчера не хватило. И побежали опять работать, потому что на часах уже 12 час. А там еще поле непаханное поле. Всем хорошего дня. Кисмиля Абдрахмановна, здравствуйте, здравствуйте. Как ваши дела? Автомобильная кошка. Все, улетела. Немножко лайфхака, друзья. Так как у нас штукатурный слой был достаточно толстым, и когда раствор дал усадку, местами появились вот такие вот трещинки. Я их расшил. И сейчас буду армировать вот такой фасадной сеткой. Она достаточно плотная, стекловолокна. И будет у нас вот такой вот ровная площадка. Все будет хорошо. Люблю я вот такие моменты, друзья, когда только что еще ничего не было, а уже вуаля. Протянул одним слоем. Все, теперь это будет сохнуть, а мы пойдем дальше. У нас еще вот стены, вот. Сейчас еще покажу. Моя любимая, которая была самая кривая стена, которая с окном, ее тоже будем протягивать. Пожелайте мне удачи. Друзья мои хорошие, всем доброго вечера. Закончил свои дела, поужинал. И вы знаете, сегодня услышал интересный анекдот и таки хочу с ним поделиться. Старый еврей приходит в паспортный стол, чтобы поменять фамилию. Говорит: скажите, пожалуйста, поменять фамилию это таки бесплатно? Ему говорят: ну, конечно же, бесплатно. А что случилось? Вы, говорит, 75 лет носили фамилию Розенфельд. А что случилось? Да таки, понимаете, тут я по сходной цене чисто случайно нашел себе надгробную плиту. Иосифу Марковичу Штраубергу. Ну, соответственно, фамилию надо мне поменять. Это же бесплатно. Для меня это очень актуальный анекдот. Не буду объяснять почему, но те, кто знает, поняли. Те, кто не знает, не надо, не углубляйтесь. Доброго вечера. Классного настроения. Отдыхайте. И вообще, спасибо, что вы есть. Пальчик вверх. Ой, ну да, сегодня сбил его совсем.